Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Ну, ты, ты за Россию топишь, да? Я? Да. Скажи, Скажи белый, синий, красный. Белый, синий, красный. Молодец. Спасибо. А что а чё означает, знаешь, что означает цвета российского флага? Конечно, да. А ну, назови. <свят> <свят> о чем общаетесь? Ну, о жизни а вы о чем да, вот зашел пообщаться с россиянами. Узнаю у них вот их мнение. Э -э мы ездим, волонтерская группа э в город Суджа. Это Курская область. Привозим туда гуманитарную помощь, а также людям делаем коридор, чтобы они выехали вот с прифронтового города. Как вы относитесь вот к волонтерам, которые спасают людей, которых бросили в России? Вообще слово волонтер для меня это плохое слово. Потому что это обычно... Вот это все. Понял. А я же задаю вопрос, как вы относитесь к волонтерам, которые спасают э, ваших людей, которых бросила Россию? Или давайте ну, перефразуем. Вот я... Как я вы относитесь шедун. к спасателям, которые спасают людей в городе Суджа, Курской области? Ну, вы Суджа, да? Скажите, Нет, мне... я из города Сумы, но мы ездили вчера и позавчера в город Суджа, привозили гуманитарную помощь и забирали людей в Сумы. Удивительный. Я услышу Молодецкий ответ. Выход. Да я а -а. Вот ответ услышу. А или зачем? Нет? А зачем? Что зачем? Че, что, зачем нас спасает а что, Россия? Ну, да они, они же враги. Если Россия их бро, почему мы их должны бросать? Да. Наши солдаты, которые да. на линии фронта воюют против России солдат. Да. Если Это есть раненые били. солдаты, Россия. о чем общаетесь? Да даже не знаю. О чем попало? Понятен. Откуда будете? Германия. О, из Германии, понял. Я из города Сумы. Это там Сумская область, как раз у вас. Что? Ну, близко, близко к военным, военным действиям. Так она уже третий год. Близко к военным действиям. Вот что-то что я не припоминаю, чтобы, чтобы суммы как-то там, там сильно бомбили. Ой, серьезно, я тоже слушайте. Не, про, не, не могу вспомнить, кого при въезде в город Сума в феврале-марте 2022 года. Вот пытаюсь все время вспомнить, чьи войска хотели зайти в город и кого там. Ну, припомните, может, возможно, мне. Мужчина, кто раз? Да. Ой, слушайте, вот я тоже не могу понять. И шла какая-то чья-то российская армия, а ее кто-то не впустил в город. Кто там не них... Слушай, а чего сейчас, сейчас их не выгоните? выгоните. С Донецкой, с области, если вы такие герои. Так, слушайте, все началось с освобождения Харьковской области, Сумской, а -а -а. Черниговской и Киевской. Продолжилось, а -а -а. продолжилось освобождение города Херсон. Далее Российская Федерация начала наступать. Вот она уже наступает в принципе второй год. Украина попыталась раз наступить получилось очень плохо, вот. для да. чего Украина дальше продолжает защищаться? А сейчас Украина решила вот пойти э, погулять в Курской области, пособирать вот эти грибы. Курсантовича, Яхмата, нормально получается. Смотрите, это очень хорошо, что действительно в ту сторону пошли наши войска, так как там нету укрепрайонов. То есть тот, да. б... который резит в Донецкой области, Запорожской области и Луганской, на подготовленные украинские позиции и <реш> Прилетів до нат від Івана. Прилітає до на 500 гривень. Івана, дякую тобі також велике. О, тому TikTok, YouTube долучайте, долучайтесь також до нас. тому що ця інформаційна війна продовжується завдяки вашій підтримці. От на YouTube то дивиться тут студія QR, код на банку Моно. Беріть і скануйте. Донат, це почта на PayPal та номер карточки. Ти, від... ти возвращайся, нужні, нужні касіри в суд же. Так. Да. Конечно. Ты зачем? Только ты обратно. зачем? Подожди. Я... Ты зачем уволился с работы? Возвращайся в Суджу. Нужно продавать там же, ну типа товара. Товарооборот есть. Вот деньги уже в гривнях платят. А ты взял и убежал. Да в какие? Да, в обратно, Украинские да. гривны в городе Суджа в пятерочке. Ни... Ну так вернись на работу. Будешь в гривнах получать зарплату. Мне твои гривны нужны. Рубль сила. Чем людям в суд же рубль, если там э, нету банкоматов и банков российских? Там есть... А сейчас как вообще в стране ну, обстановка? это? С чем? С книгами? Не, с, ну, имею в виду с бизнесом во время войны. Слушай, много предприятий закрылось, некоторые уехали из Украины и открыли свои ну свой бизнес за границей. На некоторые наоборот открылись, то есть новые, которые там связаны и так или иначе с армией. Некоторые просто, например, вот, с Бахмута переехали и открыты в Киеве, да. Вот. некоторые предприятия целиком вывозят где-то те, которые, например, в городе Краматорск находятся в прифронтовом городе и отвозят их где-то дальше там, ну чтобы Россия их не уни... Вот по-разному сейчас оно есть. Я тоже думал, что в Донецке было большой индустриальный комплекс в целом, да, Это в Луганске был большущий машиностроительный завод, который Россия с и увезла в Россию. Это не в Донецке, это в Луганске. Это в если не ошибаюсь, в 2015 году они частями вывезли весь все материалы, которые там были, то есть и все станки и так далее и хотели, если не ошибаюсь, открыть где-то в Бурятии, потому что ну, должно было сделать сталью для того, чтобы там были рабочие места и как раз таки выбрали где-то там под в Бурятии где-то там под каким-то городом вот это предприятие, но передумали и открылись если не ошибаюсь, в Ростовской области и там люди были огорчены. Было интересно, что стало со всей собственностью Ахметова. Собственность Ахметова, да, слушай, я думаю, собственность Ахметова никто там не трогает. договоренности. Ну, смотри, стадион донбасс арена который функционировал не полных два года, да. что с ним? Ни разу никто там не сыграл матч, ни один матч. Ну, то есть никто не трогает его недвижимость. И не трогают. Война войной, а нужно понимать, какие есть авторитеты и за что можно отвечать. Он же любой он же человек такой, что может купить. Ну да, странно. Ну, Наевать мысли вообще в природе этой Ну, Вот в Мариуполе хотели отжать его бизнес, да, в Азовстале. Что-то там рыпнулся, где... Вот mm. этот ваш Р Рахмат или... Mm. Он, mm. Уже... <связь> он уже больше ничего не говорит по поводу Азовстали. Раньше mm. у него были планы там. Mm. Mm. Да они же, по-моему, в целом не воюют. Это... Ну? Час... Я на своих планах чеченцы, они в целом воюют типа, по народу. <связь> не понял еще. А, типа... <связь> Нет, почему? Тикток войска? Есть, ну. а есть те, которые действительно, ну и как, не воюют. Вот в Курской а области... Не, ну в Курской области сейчас идут боевые действия. Попадаются в... Я читал там воюют с Да, сложнее, говорю тебе, что вот этот. И кадерковцы вот эти попадают. Показывали наши ребята в Курской области, как берут кадерковцев в Воюют, они по-любому воюют, ну как это? Просто не воюют спецвойска. войска. То есть элитные войска, которые предназначены для того, чтобы снимать тиктоки и защищать Жукина и Кадыркова, они, понятное дело, не воюют. А берут вот, этот, вот, этих Там же как было в Курской области. Срочники сидели в окопах. А сзади срочников был, был Ахмат Ахмад Чай. И, кстати, командир, генерал-лейтенант, если я не ошибаюсь, вот этого Ахмата. И что он срочников там Сколько их этих срочников? Да ты да, да сотни, тысячи уже взяли в плен. А он в интервью рассказывал, как э, он не увидел украинцев. Не видел это интервью? Нет. Можешь загуглить командира Ахмата э, Лапить Аладина, вот, или Лапти Аладина, как-то так. Вот. Рассказывал о том, как они стояли и защищали срочников. Оказывается, украинская армия прошла мимо них, не увидела их, а они не увидели нас. И І все, і типо, вийшло так, що ми за хими блокпости пройшли першої та другої оборонительної лінії, вони стояли там недалеко, і це не видели і не слышали. Ну що ж, давайте зараз з вами бенько подивимось, що ж це таке за Курський напрямок, і що про це не говорять росіяни, або завжди стверджують, що там все нормально. З попередніх розмов ви, в принципі, могли почути, що, по їхнім словам, там взагалі все добре і там. Під контролем збройних сил України декілька населених пунктів. Так, ну звичайно, що це не так. Близько 90 населених пунктів вже знаходиться під контролем збройних сил України. Населені пункти, тобто, це маленькі села, ось так його. От на карті зіпсей, до речі, не всі видно. Натомість на карті Google можете зайти, побачити там. Вони всі є. От так, от дивіться. Суджа тут немає про що говорити про Мартинівку, тому що наші збройні сили України там продвигаються, якби там не кричав чаях мат. От е, натомість обговоримо з вами найцікавіше, найцікавіше, що відбувається саме тут зараз. Дивіться тут є коренево населений пункт Глушково і Тьоткіно е, населення цих міст від 3 до 5 тисяч е, чоловік, тобто приблизно таке ж на саме населення, як і в місті суджа. От, і саме найцікавіше відбувається зараз в Тьоткіно та Глушково. От тут почалася вже евакуація, в коренево вона вже давним-давно почалася. В Рильську вже розпочинається евакуація місцевого населення. Натомість досить цікаво, тому що ось саме тут, біля Глушково, біля званого і біля Карижу були знищені мости, тобто три мости. От, а ось на цій території до оцієї річки Сейм, ось Повністю на цій території Російської Федерації знаходиться від 700 до 3 тисяч російських військовослужбовців великої і велика кількість техніки. І зараз вони пробують ставити пантомні мости, тобто пантомні переправи, щоб евакуюватися уже самим, О, тому що. Ну, їм не вдасться втримати повністю всю цю е, територію, як би вони не хотіли. Так от з'явилося відео, де наша fpv ФПВ е, залітає і робить бавовну на місці дислокації пантомних переправ. Тобто техніка, яка хотіла зробити пантомну переправу, е, вибухнула випадково. Звичайно, що цей відео є. Я його опублікував в телеграм-каналі в себе. Можете його знайти, вписавши Зомбоящик ТВ Телеграм в гуглі. Так, більше 10 тисяч підписників вже. Підписано, або можете його знайти е, в, під, під цим відео, буде посилання на Телеграм. Так от, тут дуже-дуже цікаво, тому що, як ми бачимо, наші Збройні сили України ось тут активізувалися, але окрім цього, звичайно, що вони є повністю по всьому цьому прикордонню. Також потрібно розуміти, що територія тут досить така, знаєте, е, досить приємна для Збройних сил України. Чому? Тому що ну, тут ось. Цього частина території вона впадає, знаєте, так, от в руки України. Тому ми будемо сподіватися на досить е класні новини, тому що як ми бачимо, ще ось тут нічого не розпочалося, але вже російські ЗМІ розповідають про те, що там уже щось відбувається. От тому. Якби там росіяни не розповідали, що все добре, як би там чай, Ахмад, батальйон Тікток не знімали свої тіктоки, про те, що все дуже добре, ми бачимо, що карта вона розширяється. Звичайно, що потрібно знімати рожеві окуляри і розуміти, що на превеликий жаль втрати є, тому що це є тому що йде війна, народ втрати є, от, тому пам'ятайте, якою ціною даються дається це просування. Тому будемо спостерігати, тим більше що після ось цього коріннєво потрібно розуміти, що в сторону Рильська буде йти досить небезпечно ось цієї сторони, тому що е, нас буде відрізати ось цього річка, і буде досить добре. В найближчі дні побачити щось таке супер-супер-супер класне з цієї сторони. Тому що якщо з цієї сторони піде щось, то прийдеться <гум> ось цьому місту, яке здебільшого знаходиться за річкою. Ну, поїхати спершу сюди, а потім їхати в сторону. Де воно? Сторону Курахова. От, а в Курахові там знаходиться уже Курська атомна електростанція. Це неподалік від Курська. Тому розпостерігаємо. Я, звичайно, що не експерт, я просто дивлюся, наблюдаю. От, і... Кажу вам, також наблюдати, моя інформація не є професійною. От, я лише аналізую по тих подіях, які відбуваються зараз. І звичайно, що ці події можуть не відбутися в майбутньому або відбутися зовсім е, іншим рішенням, от, іншими діями і так далі. Тому дякую всім і до зустрічі. А, ну і зачекайте, Залітайте сьогодні на прямий ефір, початок о 22.00 за Києвом. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про рельск і про подальші дії. І, звичайно, що долучайтесь, донатця інформаційна війна продовжується завдяки вашій підтримці. Реквізити на донати під трансляцією.